И у нас на связи один из людей, который присутствует на референдуме, Джанфранко Вестутто, главный редактор итальянского издания Russia News. Вот. Он освещает этот референдум, он следит за этим референдумом. Джанфранко, я приветствую вас, очень рад вас видеть у себя в эфире. Вот, расскажите о ваших ощущениях. Я больше вопросов задавать не буду, просто расскажите о ваших ощущениях. Что вы видели, только правду. Una domanda sola. Che cosa ha sentito di quello che ha visto e cosa avete visto? Cosa lei ha visto? Abbiamo visto un popolo che andava felice sapendo di votare per la libertà, per un cambiamento. Quindi negli occhi ho letto questo dal punto di vista loro. Una grande trasparenza, tranquillità sui seggi. Мы увидели счастливых людей, которые голосовали за свое успешное будущее, за развитие, за безопасность. Мы увидели абсолютно спокойную обстановку и обеспеченную безопасность для всех людей, для того, чтобы они спокойно могли и изъявлять свое мнение. Quello che dicevano che si dice in Europa e in Italia di scenari di terrore, scenari di paura non corrisponde assolutamente, diciamo, a quello che ho visto, quindi è una cosa assurda quello che stanno facendo, anche parlando di annessione che è un termine sbagliato. О чем говорят у нас в Италии, например, то, как терроризируют наших людей, говоря о том, что здесь непонятно, что происходит. Извините, я чуть-чуть вас прерву. Сейчас буквально 15 секунд. Я приветствую аудиторию Вести ФМ. Скажите нашему гостю, что к нам присоединилась аудитория одного из наиболее крупных радио России, Вести ФМ. Они с нами в параллельном эфире. Сейчас мы вещаем и по нашему каналу Соловьев Лайв, и по Вестям ФМ. Простите, пожалуйста. Lui ci ha interrotto perché in questo momento si è associata in parallelo, in diretta parallela, anche una radio, una delle più importanti radio Vesti FM della Russia. Cioè, lui ha voluto dire questo, quindi può continuare. Che potevo, adesso, dicendo, rispondendo a quello che ci siamo detti, insomma, dicevo, quindi questo clima in effetti non corrisponde assolutamente, come dicevo, a quello che in effetti è stato fatto, viene fatto da settimane su un clima che non esiste, di paura, di terrore, di russi che scappano dalle proprie città, dal Donbass, le proprie cose. Quindi questo è quello che si è sentito da una parte, quindi la sorpresa da parte, diciamo, mia, ma nostra, anche dei colleghi osservatori che sono venuti, è stata questa, quella di trovare una situazione completamente differente. Un popolo che gioiosamente andava, coraggiosamente e gioiosamente andava a votare sapendo di essere artefici di un cambiamento storico, epocale. Questo è quello che abbiamo visto. Нас удивил факт того, что мы здесь не увидели ничего, абсолютно ничего из того, что нам показывают в Италии. Нас практически там терроризируют, говоря о том, что здесь происходят убийства, людей заставляют под дулами автоматов выходить и голосовать, что границы закрыты, что люди отсюда пытаются выехать, но им не разрешают, что людей в общем и целом держат за пленников. Но мы были удивлены, приятно удивлены тому, как проходит весь процесс голосования. Никаких замечаний не было, ни нарушений, ни замечаний не замечено. И, соответственно, мы видели, как люди с улыбками на лицах шли голосовать за изменения, за положительные изменения и за лучшее будущее. Quindi questa paura ha fatto sì che in effetti anche diciamo, le popolazioni anche in Europa, soprattutto diciamo, in Italia, che è il paese dove operiamo anche con il giornale di Russia News, hanno terrorizzato quasi la gente, ma anche a noi hanno detto: ma voi andate lì dove è pericoloso, dove c'è la guerra, dove buttano le bombe. No, ma io le uniche bombe che possono colpirci sono paradossalmente proprio quelle che arrivano comprate anche dagli italiani, quindi questa è una cosa paradossale. Например, когда нас
когда я заявил о том, что хочу посетить Донбасс и принять участие в референдуме, в этом процессе, меня в Италии начали терроризировать и пугать, запугивать и говорить о том, что не стоит туда ехать. Во-первых, там небезопасно, идет война, и во-вторых, это может закончиться плохо для тебя. Но он на это отвечал, что чтобы там война закончилась, нужно прекратить поставлять оружие украинской стороне, в том числе то, что делает и Италия, и другие страны Европейского Союза. Faccio, come ho fatto anche personalmente, gli auguri a Donbass, alla Russia, che possano essere riuniti in un unico popolo, che anche diciamo, in Europa le cose cambino, perché questo porterà un cambiamento, diciamo, a nostro avviso, anche in Europa, perché queste spinte dove determinate operazioni sono state fatte in maniera democratica, con un referendum democratico, non con un'annessione, con una parola che hanno continuato a ripetere continuamente, possa portare anche diciamo, una ventata di libertà in alcuni paesi, come faccio un esempio, giusto per dire la Scozia, i Baschi, che rivendicano anche questo loro diritto, che è un diritto sancito dall'ONU, la Carta dell'ONU di autodeterminazione dei popoli. E questo è il lavoro che posso fare, che vale per la Russia, vale per il Donbass, per l'Europa, ma secondo me ci auguriamo anche che questo porti un vantaggio, un vento di libertà anche da parte nostra. Я надеюсь и желаю Донбассу воссоединения с Россией, исторического воссоединения. Я говорю именно воссоединение, потому что термин, который используют у нас на Западе, он некорректен. У нас говорят постоянно об аннексии. Это с точки зрения и международного права неправильно, потому что в международном праве закреплено право народов на самоопределение. То, что происходит здесь, это демократическое, абсолютно прозрачное право народа на самоопределение. И мне кажется, что происходящее сегодня на Донбассе послужит катализатором для изменений в самой Европе, потому что у нас есть Шотландия, у нас есть Баски, которые долгие годы пытаются самоопределиться, но их волю подавляют. И я надеюсь, что ситуация после воссоединения Донбасса и других областей с Россией послужит для них хорошим ориентиром, хорошим примером, и они тоже определятся. Спасибо большое, Джан-Франко. Я благодарю вас, что присоединились, и я скажу вам то, что я говорю всем нашим гостям, многие из которых находятся там, в зонах, где происходит, в регионах, где происходит референдум. Будьте, пожалуйста, аккуратнее, будьте осторожны, потому что нацисты, правда, лютуют. Они боятся этих референдумов. Спасибо вам большое.